Я вам расскажу про то, что будет у нас находиться на территории непосредственно. Значит, у нас задействованы все теплые помещения, которые есть, даже которых не было вообще. То есть все стало активным, все стало работать. То есть мы заинтересованы, чтобы наши главные участники, это малыши и дети, были в тепле. Для них, естественно, разработана это самая главная резиденция Николая, потом Деда Мороза, это зона с камином, отдельное помещение. Дальше будет детячая маэстерня, детячая светлая, где будут проходить мастер-классы. Классы. В помещении, вот в этом камеральном, будет находиться мастерня Каза, где будут рассказывать сказкотерапия, то есть дети не становятся непосредственными участниками сказки. Театр теней будет и всевозможные другие вещи. Вот еще помещение Тира, Тир Черепаха, оно тоже, мы его утеплили, сделали очень добротно. Там тоже будет проходить выставка, продажа сувениров, хендмейда, подарков, и также мастер-классы будут проходить. Значит, в, вот здесь вот под воротами, под козырьком будет находиться само, сама непосредственно новогодняя почта. Там будет почтовый ящик, будет баннер, это будет еще являться дополнительной фотозоной. Вот здесь вот это будет вот эти два дерева, это обознач... как бы ну, такой своеобразный вход этого всего. Это будет освещено, будет водопад, празднично украшенная крепость. По центру будет елка находиться. Елка большая, пятиметровая красавица. Она будет находиться в обрамлении э, сказочного городка. Вот уже один городок, вот э, один домик привезли уже. Вот, э, то есть будут э, домики, они будут с подсветкой. Э, то есть это детям будет очень интересно рассмотреть. Там будут башни, колодцы, э, пушечки. Э, ну то есть вот эти все детализировано. Э, еще одна будет фотозона очень такая интересная. Это башня Рапунцель будет. То есть э, с рыцарем, со всем э, подходящим. Все зоны будут активные. Вот эта локация Тира, тоже э, наши друзья и партнеры Клуб исторической реконструкции, э, будут работать все эти uh -huh. праздники. Монетный двор будет работать. А от детской площадке вот отсюда и до Тира, это будет фудкорт, будут локации э, еды, то есть uh -huh. еды, напитков, много глинтвейна, чая, э, чачи, э, ну, в общем, всевозможных таких интересных блюд. Мы уходим от стандарта. Все, что на поверхности, нас не интересует. Пиво, шашлыка, то есть вы uh -huh. здесь не ожидаете. Сайте. То есть таких простых вещей. У нас здесь будет интересная кухня, такая вот э, горячая, с костра, э, интересная, которую вы дома не готовите и вряд ли в наших ресторанах попробуете или там в кафе. Э, все, в принципе, башня Девича тоже работает, там тоже сувениры, все это, вот, вот эта вот территория. Мы э, размещаемся только в первом дворе. Еще у нас в дни школьных каникул разработан квест. Квест тоже разработали ребята из Клуба Реконструкции Белый Град. Квест очень интересный по типу живой истории. Значит, в, в чем он заключается? 21 век остается за территорией крепости, и ребята попадают в, в прошлое столетие. Здесь они начинают искать потерянные сокровища, ну то есть рассчитан на различный возраст. Квест проходит по всей территории, рассчитан на час, ну то есть это школьные группы, их там разбивают по командам. Все, что там связано, это очень тетрализовано. плюс сами ведущие этого мероприятия тоже одеты в стилизованные одежды. ребята плетут кольчугу, добывают огонь с помощью кресала. ну в общем Чувствуют на себе вот кто возводил эту крепость, и этот нелегкий как бы, труд э, тех, того поколения, скажем так, тех поколений. Вот в принципе такая Приглашаем вот у нас всех. история. Приглашаем всех в нашу крепость, э, в нашу атмосферу чудесную волшебства, э, сказок и чудес. Э, э, здесь будет мы ожидаем настоящую зиму, настоящие эмоции. Э, уверены, что детям. И семьям всем этим это понравится и запомнится очень надолго. Много фотозон. Кстати, забыла сказать: у нас еще будет ретро-фотозона со старыми коньками, с клюшками, с деревянными лыжами, со старыми чемоданами, с старинной железной дорогой. То есть приходите обязательно, посмотрите абсолютно на любой возраст, рассчитаны здесь все удовольствия получат. Плюс музыкальное оформление и работа аниматоров.